Несостоявшийся марш равенства во Львове вызвал немало шума в обществе. Культурное мероприятие, где собирались обсудить проблемы беженцев, переселенцев и дискриминации в Украине, почему-то окрестили гей-парадом. И все потому, что участие в нем должны были принять представители ЛГБТ-сообщества. И все это не будем забывать накануне референдума в Нидерландах. Но нам удалось взорвать еще одну провокационную хвилю и медийную хвилю, которая должна была сделать из Украины, из всего, что происходит на Украине, просто монстра. Действительно ли акция ультрасов во Львове провокация? Секретные материалы проверяли, готово ли украинское общество принять представителей секс-меньшинств. Львов готовился к фестивалю равенства. Сегодня проведем кинопоказы, литературный вечер, дискуссию. И завтра у нас будет другая локация фестиваля, не тут, у а центре Львова. И это будет концерт и выставка. Здесь должны были обсудить проблемы переселенцев, беженцев, людей с особыми потребностями и поднять вопрос дискриминации меньшинств. Но кому-то все это показалось скучным. И фестиваль равенства окрестили гей-парадом. Переследуют э, меньшины. У Львове. вершина э, национальной самосведомости. Картинка идеальна. Десятки львовских ультрасов сказали нет. Окружив здание отеля с участниками фестиваля и требуя расправы. Мое запитання до тех сил, яких их кто-то А чему вы считаете, что вы имеете право кого-то сбить или якісь какие Фестиваль равенства так и не начался, а его участников пришлось эвакуировать под охраной силовиков. Анатолий Матиус считает, что Львов качают в преддверии референдума в Нидерландах где будет рассмотрен вопрос Украины об ассоциации с ЕС. И те события, которые произошли во Львове, не добавляют в глазах мало проинформированного населения Европы и мира об истинных событиях и настоящих причинах происходящего в таких плохих проявлениях, как это было во Львове. Но действительно ли это лишь провокация? Готово ли украинское общество к толерантности по-европейски? Секретные материалы решили проверить. Наши актеры отправились в людные места в центре города, чтобы проверить реакцию общества на однополые пары. Это один из дорогих киевских ресторанов, где часто можно встретить представителей власти. Здесь никто не подает виду, что возмущен сидящий напротив парой геев. А это любимое место парней с горячей кровью. Украинцы здесь разве что среди персонала. Женщин здесь почти не встретишь. Но и здесь никто не возмущен парнями, которые держатся за ручки и пьют розовые коктейли. Мы отправились в дешевый паб. Наши актеры старались вызвать хоть какую-то реакцию, но оказались никому не интересны. А в магазине ювелирных изделий консультант с радостью помогала выбирать парням обручальные кольца. Это мужские дела, да? А, да. В парке Шевченко прохожие были не против сфотографировать влюбленных. И не сильно были удивлены идущим за руку парням. Реакцию все это вызывало лишь у подростков. Да, да. На центральной Киевской улице люди лишь изредка оборачивались, но никак не комментировали. Похоже, что львовская акция – лишь очередная попытка дискриминации украинской власти и украинского общества. Но ну, нам удалось взорвать еще одну провокационную хвилю и медийную хвилю, которая должна была сделать из Украины, из всего, что происходит на Украине, просто монстра. Права и свободы меньшинств здесь ни при чем. Главное, в очередной раз показать, Украина не Европа.